Мы открываем новую программу в больнице Мещинского, которая даст возможность школьникам, студентам, начинающим врачам, да просто людям, которые пришли сегодня обучиться этим методам оказания медицинской помощи, чтобы вот эти навыки, которые вы получили в больнице Мещинского, останутся на всю Очень важно знать, как правильно э, помочь человеку, как, как наложить бинты, как оказать первую медицинскую помощь. И как бы, наш вуз очень хотел бы э, развиваться в этом направлении. У нас очень много студентов, но пришли самые-самые активные, чтобы потом обучить, рассказать нашим студентам. Падение с высоты или ДТП позвоночника. Это могут быть травмы позвоночника, в шейном отделе. Поддержите Юрий Юрьевич, помогите мне. Это могут быть травмы позвоночника в шейном отделе, в грудном отделе, в поясничном, ну и крестовом соответственно фантомом смотреть, как это делается правильно, смотреть, получать опыт, приобретать, учиться тому, как оказывать ну, дальнейшую реанимацию до приезда врача. Неизвестно, в какую ситуацию каждый из нас попадет и в какую ситуацию он окажется, поэтому, я думаю, каждый должен уметь и знать, чтобы приобрести эти знания для хотя бы первой помощи, чтобы спасать жизнь. На прямых руках вы надавливаете на грудную клетку с такой силой, чтобы грудная клетка пострадавшего ушла вниз под вашими руками минимум на 5 сантиметров.